Продолжаем учить неправильные глаголы, и сегодняшний наш глагол – это глагол «кашлат» – «кашлять». Обратите внимание, многие думают, что он спрягается как правильный глагол, как глагол «делать». Ну, вроде я делам, ты делаешь. Нет, это неправильный глагол, поэтому его спряжение в настоящем времени мы сейчас разберем. Итак, я кашлю, я кашляю, ты кашляешь, ты кашляешь, он, она, оно кашле, он, она, оно кашляет, мы кашлеме, мы кашляем, вы кашлете, вы кашляете, и они кашлоу, они кашляют. Кашлат это используется не только в значении кашлять, но еще как наплевать на что-то, начихать на что-то. Например, кашлю на то, мне на это плевать. Как бы я на это начихала. Кашлю на то. Подписывайтесь, если было полезно. Завтра будем разбирать следующий неправильный глагол.